Життя на рівні в ефірі першого. І з вами я Світлана Трифонова. Вітаю. Виїстину масовий та популярний вид спорту волейбол в 1956 році отримав потужного конкурента та соратника одночасно. Волейбол сидячи не лише один з найвидовищніших видів паралімпійської програми, а й фундаментальна цеглина у реабілітації уражень компорно-рухового апарату. Саме ця дисципліна після страшної аварії повернула до активного життя бронзову призерку Лондона 2012 Галину Кузнецову. Я Галина Кузнецова, живу в Днепропетровске, занимаюсь волейболом, сидя больше 15 лет. В этом году с Лондона мы привезли бронзу. Галина Кузнецова! Там уверенность должна быть. Это первое. Когда ты чуть-чуть расслабился и как-то сам себя не доверяешь, ты проигрываешь. Там надо верить себе свои силы. Фактически ты все можешь, но когда ты расслабился, тогда где-то что-то не получается. И цель к победе все-таки. Ты сколько тренировался, это вот даже пом помочь команде. Вот я сейчас в запасе, когда мне там надо тренер спрашивает, ты подашь, там поменяешь, я говорю да, иду подаю. Я, когда начала общаться с такими же, более стала ну, расслабленным. Более уверенно себя стала чувствовать, потому что посмотрела, люди родились такими. И они ведут себя как будто бы они здоровы. Это было 18 лет, и у меня сильно такая травма, я очень много была в коме. И получилась потеря памяти. Я не знала, где лево, где право. Дважды два не знала сколько очень все сначала. Попала в аварию, ездила к маме. Ну, и попала так нехорошо, не хочу вспоминать. Очень долго в больнице была, в районной. Мечникова отказалась меня брать. Доцент приехал, посмотрел, сказала, сказали, что я не буду жить. Когда это все случилось, у меня только остались так две подруги. Но они не в села, вместе со мной училище прошли. А, они со мной общались, приезжали к маме, помогали, в больницу ко мне приезжали. Мама не находила со мной в больнице, а девчонки. Обидно за то, что люди не понимают, что сегодня ты здоровый, а завтра ты попадаешь в аварию. За границу вот мы в Голландии были очень многих девочек, они инвалиды, мужья здоровые, без всяких проблем. Но там вот если ампутация или там что-то с ногами, это не считается, что человек инвалид. Иногда не хватает вот понимания, люди не понимают. Доброты не хватает. Уважения. Я хочу сказать, что вы верили в себя. Поверить надо. Идти к своей цели. У каждого есть силы, о которых мы даже сами не знаем. И бывает, если с вами так случилось, какое-то несчастье, вы поверьте, что вы сильнее, даже здорового человека. Вы можете все победить. Только надо верить в себя. Не прислушиваться, если кто-то что-то сказал нехорошее. Вы знаете, что вы лучше. Намного що ви більше можете зробити, і навіть допоможню. З легендарним Маресієвим порівнюють з Дніпропетровці свою співвітчизницю Ларису Клочкову. Після фатального ДТП дівчина зберегла одну ногу, і це практично єдине, що відрізняє її силу волі від радянського льотчика. Окрім блискучої волейбольної кар'єри, бронзова призерка Паралімпіади 2012 працює вихователем у гуртожитку. Очолює районну організацію інвалідів. Виховує сина. В її графіку практично немає жодної вільної хвилини. Зараз переконаєтесь. Мене звати Лариса Клочкова, живу в Дніпропетровській. Займаюсь в секції волейбол сидя». В этом году с Паралимпийских игр в Лондоне мы привезли бронзовую медаль. Флаг подумали, так аж и слезы на глаза, и так вот приятно было. Представляешь интересы страны за рубежом, как бы, ну, лицо, марку как-то надо держать. Такая команда красавец, хоп, на площадку вышла. Порвала там, ну, кого надо, конечно. Все хорошо. Порт для меня самореализация. В большей части. Ну, он кардинально вообще всю мою жизнь перевернул. Был период я не тренировалась, года, два, три. Потом в седьмом году вернулась. И у нас как-то так все опять пошло по возрастающей. И семейная жизнь поменялась. Я так сложилась. Все как бы... Мы все же пришли уже как бы взрослыми в этот вид. Ну, я, например, практически в 23 года. Но ну, мне тяжело было. Долго было тяжело. Но главное это. Я считаю, что честность прежде всего. Честность и доброта. Этого достаточно, и это должно перекрывать все. Даром говорят, добро вернется в 10 раз больше вернется совсем хорошо начинаешь понимать когда к тебе по-другому совершенно друзья начинают относиться начинают кто остается кто уходит чувствуешь отношение людей к себе совершенно другое вот как барометр срабатывает вот, ну раз и все хорошо там где нас нет от перемены слагаемых сумма не меняется то есть даже если поменять что-то в своей жизни, ну я так считаю, то куда бы ты ни убежал, куда бы ты ни ушел, твои проблемы за тобой все равно хвостом пойдут. Как минимум собрать себя в кучу. Это очень тяжело, особенно если на протяжении многих лет вокруг тебя ходили, как вокруг писаной торбы. А когда человек сам карабкается, а сам пытается чего-то добиться, и там тебе пару-тройку раз скажут, кто ты есть, тебе хочется сказать, я тоже человек. А тебе а ты посмотри на себя, давно ли смотрел на себя? После этих слов некоторые опускают руки, а некоторые гребутся. Планы есть. У нас сейчас классная, сильная команда. У нас очень был большой шанс, конечно, Америку обыграть. Хотя, вот, мы вот летали в Китае, были в Шанхае, были спарринг-игры. По две игры в день с американками и с китаянками. Так и у тех, и у тех мы выигрывали. Почему здесь мы так сыграли? Фортуна, видать, еще сказала девочке, подождите, заслужить надо. Хотелось бы, конечно, сказать людям с ограниченными возможностями, чтобы не пускали руки. Прежде всего, сами думали о себе. Кроме себя никто, никому мы не нужны, кроме самих себя. Сами себя полюбите, сами... Важа, і будуть любити другі, рядом живущі люди. Невичерпна спрага до життя та перемог знайде відображення в нових історіях про неймовірні долі наших спортсменів з особливими потребами. Вмикайте життя на рівних наступної суботи. До зустрічі і бережіть себе.